Buenas tardes. Производство FD в Опа! Фамилия? Гизадулин. Без шуток. Гизадулин. Имя? Рустам. Чем занимаемся? За что наказаны? Статья 228-12. Что за статья? Хранение и распространение протеина. Вам страшно, да? И с вами телепередача «Здоровенькие буллы» и всем новогодние сюрпризы! Я хочу вас поприветствовать на нашем проекте и хочу сказать, смотрите, будет очень весело и очень интересно. Гоп-чика-гоп, а я спеваю опа! Накануне Новый год, накануне фейерверки, пау-пау, пим-пам. С вами наши ведущие, эксперт Руслан и Илья Кардиган. Дорогие друзья, хотелось бы вам рассказать о том, почему же так долго не выходил «Здоровенькие буллы» и что же случилось с проектом. Итак, Руслан, я передаю вам слово. Попробуйте максимум информации за минимальный текст времени. Загадка, да. Это загадка очень таинственная, мы ее раскрывали и вам дадим ответ. На самом деле, некий огромный мускулистый мачо по имени Руслан, он внезапно пропал. Мы долго решали, куда он пропал, а оказывается, он переехал. Но дело не в этом, что он переехал, а дело в том, что мы его даже не видели. И в онлайне мы его зацепили и сразу максимум выжили, и он нам сделал пожелание. Здравствуйте, уважаемые и преданные друзья! Я рад приветствовать вас в новом, долгожданном выпуске программы «Здоровенькие буллы». Уходящий год, я не могу это не отметить, в рамках данной программы запомнился для нас яркими, добрыми и веселыми выпусками, которые радовали и помогали нашим зрителям. Мне было очень приятно слышать положительные отзывы к нашей работе, и мы старались посредством проб и ошибок с каждым выпуском добавлять что-то новое и оригинальное. Не была лишена нашей деятельности пользы. Я надеюсь, что те правила и пожелания, которые вы слышали, привнесли в вашу жизнь только позитивное. Начало новогодних каникул и новогодних праздников нередко ознаменовывается с ростом простудных заболеваний. Старайтесь не общаться с людьми, которые болеют, и при возникновении простуды избегайте контакта сами. Избегайте стресса, не злоупотребляйте алкоголем, не переедайте за праздничным столом. Занимайтесь зимними видами спорта на свежем воздухе. Будьте осторожны на вечеринках, дома и на улице. Всего вам доброго. Зульфия! А, Ну личку-то покажи. нет, Ну станцуй тогда. нет, Зульфия, я тебе зуб выбью. не страшно. Ну Зульфия, ну давай я тогда тебе iPhone 5 куплю. А спонсор нашей программы – мутный тип. Мутный тип настолько мутный, что мутный. Спасибо. В руке гантеля, а в другой стероиды. Через месяц стала грудь, как у жены. Вокруг пыхтенье, поднимаем новый вес и переходим на пресс. Ты не идешь на футбол, у тебя приседания вместо дискотеки.
У тебя отжимания даже в день рождения. Тренажер с тобой. Ой, глюкоза и протеин. Вместо питания тренируешь трицепс. Вместо свидания в день рождения свой. Да-да. В день рождения свой. Да-да. А спонсор нашей программы – конфеты Ферреро Роше. Ферреро Роше теперь в лаваше. Петр Николаевич, можно? Ну, студентик, Да. заходи. Петр Николаевич, ну все, зачетик, кстати, РГЗ принес, то есть беспроблемно. Давайте ответим на вопросы. Вопросы? Конечно, сами РГЗ делали. Естественно, Петр Николаевич, как же, как же. Конечно, чего бояться. Кого? Сами. Сами? Ну так, расход энергии нет, что ли? Да, наверное, нет, я его просто не писал, я его Подожди, точно не писал. подожди, есть же. Ну есть же, да, я его там Так есть или потом нет? указал. Нет, ну оно есть, ну как бы нет. Ну ладно, В смысле? Ну давай ответим. От чего же зависит энергия вот по этим расчетам? От какого графика? От дельты или от Т? Вот что у вас тут показано? Ну, расчет у нас зависит от графика. От дельта или от Т. Вот что у меня там что-то у меня там показано. Ну что будем делать-то с вами? Может, зачет поставим. Ну зачем так просто не ставится? Пока вы ответили только на 2. Вот. А что хочу сказать? Ну, без отчета, что вы делать-то будете в будущем? Пацанчик, есть что по семянам, а? Я спать. Вот так вот. Без образования никуда. И напоследок, дорогие друзья, хотелось бы сказать, если красть, то миллионы, если любить, то королеву. правильно, Руслан. С вами была телепередача «Здоровенький Булы». С Новым годом. С новым счастьем. Разбитые отображения несло нам счастье, но увы, минут. Как небо без сомнения показало все наоборот. Летела вверх, глаза закрыла. Волна несет тебя и в никуда. Там твое воображение обещает быть рядом всегда. Ребята, в этом году я хочу пожелать вам успехов. Я хочу пожелать вам счастья. Я хочу пожелать, чтобы было больше любви. Вот. И вообще быть всегда на позитиве. Вот, радовать себя и радовать близких. Всем пока. Скоро Новый год, и мне бы хотелось всем пожелать счастья, здоровья, насколько бы это, конечно, не было банально. Но это одно из самых важных. Но также хотелось бы просто-напросто пожелать всем студентам закрыть эту чертову сессию, потому что это вообще ужас какой-то. Чтобы вот у каждого студента еще остались такие бейджики, и они работали, чтобы вы доучились и получили диплом, чтобы у вас все было хорошо, и занимайтесь тем, к чему лежит ваша душа. Все. Разбитые отображения несло нам счастье, но увы, минут. Как небо без сомнения показало все на